Позовите, пожалуйста, следователя. Прибыли адвокаты. Бирюк и Веремеенко. Открывайте дверь. Будьте так добры. Мы прибыли на сличидии. Не слышу. Будьте так любезны. Откройте, пожалуйста, двери. Вы проводите сличидии в отсутствие захистники в адвокате. Я понял. Будем стучать. Коля, подожди, я просто хочу ключиком. Пожалуйста, сейчас скажу, надо. у них, видимо, проблема со слухом. Сейчас будем стучать, как обычно. Я сегодня без буксировочного вопроса, поэтому трюк с балкона вряд ли Понятые откуда? Не знаю. А? Понятые соседи? Понятые? Там прокурор приехал. Товарищ следователь, у вас проблема со слухом? Открывайте, пожалуйста. Открывайте, пожалуйста, двери. Хватит там градож делать. Давайте, следующий день. Искать адвокатов. Вот ордер есть, да, вот, все. Мы адвокаты э, Веременко, бирюк прибыли, значит, и на обыск к э, Гриценко Валерию Александровичу, где сейчас работники милиции и даже прокурор целый из города приехал делать обыск. Но адвокатов, как вы видите, не пускают. Время сейчас в 5 часов вечера, в четверг. Вот снаб стоп, мы сегодня выросли. Попробую ключи сегодня открыть. Есть такой ключ? Нет, ну да, я попробую. Сейчас Коля, мы держать надо забила. <свят> Смотрите, это будет <свят> круто. Экшн. Все не выходили, да? Включись. А, слушай, можно... мне меня есть Я...